Если раньше говорили, что, и известно, кто сказал, что Россия будет прирастать Сибирью, то теперь можно сказать, что Россия будет прирастать и Арктикой. Потому что основные минеральные ресурсы у нас там. Ну, так вот получается. Они еще сложны и дорогостоящие по разработке, но, тем не менее, это очень большая перспектива. Столыпин просто раздал землю. И почему? Потому что тогда главное средство производства была земля. А теперь главное средство производства – мозги. Нам нужно развивать технологии, строить университеты и готовить соответствующие кадры. Уж извините, я боюсь нанести травму вашему вот, такому имперскому сознанию, но естественным, рыночным способом нужно это сделать. И вот в этом случае нас ждет успех. Конечно, это сложная работа, но зато она будет основательной. И вот когда я говорил про Столыпина, да, это все было в явочном порядке. Это мы помним там все, что с этим связано, и столыпинские галстуки и так далее. Но тогда это было главное средство производства. И была экономическая целесообразность сделать так, как Столыпин предлагал. Раздать основное средство производства людям, создать для них условия. И тогда это работало. Сейчас просто в приказном порядке. Ну, думаю, вот то, что я предложил, будет более основательно. И на этом пути нас ждет успех. Ну, а в целом вы правы абсолютно. Конечно, надо двигаться в этом направлении. Владимир Ильич, я не больше империалист, чем вы, мне кажется. Но просто жестче выступаю за это. Но я знаю одно, мы изучали этот вопрос, что те страны, которые перенесли свои столицы, вернее, создали новые столицы, неизменно получали гигантский экономический рывок в этих странах. Это точно, всегда, мы это знаем. Так что надо об этом помнить, и про третью столицу, мне кажется, все-таки забывать не надо. Возможность такая существует. Хорошо, спасибо большое. Вот. Это не империалистическая идея. Они хотят создавать такую систему. Смотрите, Бреттон-Вудская система давно умерла. В 1976 году. На ее смену пришла Ямайская система. Ну, да. Бреттон-Вудская система была основана на золотом эквиваленте. В 1976 году, ну, там рядышком еще принимались решения, Соединенные Штаты приняли решение отойти от золотого эквивалента. И была создана Ямайская система, которая отстегнула доллар от золота. А, собственно, что является основой вот этой ямайской системы, действующей до сих пор? Доверие американской экономики. Сегодняшние американские власти, это вот сегодняшние власти, они ломают свои инструменты величия. Доллар – это один из немногих инструментов сегодняшнего величия Соединенных Штатов. Они своими руками подталкивают отход участников мировой экономической деятельности от доллара. Говорил Иосиф Виссарионович, у нас других писателей у меня нет, он говорил в отношении Союза писателей СССР в свое время, когда Берия пришел на них настучать в очередной раз. Он сказал, других писателей у меня нет. Ну, вот такие партнеры, что ж там теперь сделать? Со всеми воевать, что ли? Сказал один из бывших руководителей достаточно значимой европейской страны. Все эти договоренности могут быть основаны либо на базе военного поражения, либо на базе победы. Мы, конечно, стремимся и добьемся победы. Только с начала этого года 47, по-моему, населенных пунктов освобождено, 880, по-моему, квадратных километров. Мы постепенно выдавливаем противника с территории Донбасса и с других прилегающих территорий. Вот у Генштаба, у Минобороны есть планы реализации и достижения всех наших целей. Мы по этому плану и действуем. Уверен, все эти планы будут реализованы. Я охотник.
Я знаю, как ведут себя животные. Если на вас нападает стая диких собак или гиен, у вас есть палка, то вы можете отогнать, бить их, отгонять. И есть шанс, что вы их отгоните. Но, скорее всего, они вам порвут брюки, оттуда ноги, а потом, если вы устанете, загрызут вас. Вот. Если у вас есть возможность прибить пару, то они разбегутся, гарантированно. Президент знает повадки гиены. Вы согласны со мной, господин президент, что именно так разгоняют гиены? We do have lots of hyenas in Zimbabwe. But we keep them in the national parks so that they don't disturb us a lot. We have no problems with them, and they breed a lot. And if there is anybody who wants some, we are ready to donate. Нет. Я не охотник. У нас своих хватает, да? У нас своих хватает в Европе.